Итак, здравствуйте всем, с вами Игорь. Сегодня мы продолжаем играть в Комбатану. Ну, с вами адские прохождения. Адские прохождения. Мой канал всегда с вами. Хоть он и не называется. Так, ну все-таки, не знаю, чувак. Слушай, это сейчас забавно. Фак. Короче. Завтра я буду играть с нашими друзьями. Точнее, с моим другом. Снимать. Назову-ка я эту часть. О! Ха-ха. Здорово. Ой. Я обещал, что буду играть с другом вот в этой серии. Ну да. Ну когда зайдет, я обязательно с ним буду играть. Так. О, могу отремонтировать. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот это уже что-то. жопе буду. Смотри.
Я чуть не обкакался. Хороший выстрел. Слезай! Следующая часть будет вообще очень интересно, потому что я буду играть с моим другом. О нет. Oh no. Oh no. One second. Whoa. Я не лезу на хватать. Fuck you. Я херу сюда. Ну ничего, сейчас остановление будет. Хорошая работа. Ни за что! На позиции! Вас понял.